метель. Давайте выберем вот это. Ну что, давайте, наверное, первую. Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой Да, я ночью. сам почитаю. На улице было... Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель, я шел и думал, как бы поскорее вернуться домой. Не хотелось в такую погоду находиться на улице. Дорога шла через небольшой лес. Впереди виднелись тусклые огни домов. Вдруг мне показалось, что в лесу кто-то ходит и наблюдает за мной. Наверное, почудилось, подумал я. Однако тень шевельнулась. Я отчетливо увидел, что кто-то ходит по лесу и смотрит на меня. Мне стало не по себе в такую погоду. Нормальный человек не будет ходить по лесу. Приступ страха сковал меня. И я ускорил шаг. Стоило мне оглянуться назад, как я оторопел. Чья-то фигура бежала по моим следам, пытаясь приблизиться ко мне. Я рванул, что есть мочи, вперед. Тот, кто бежал за мной, не думал останавливаться. В какой-то момент я не заметил, как мои ноги подкосились, и я поскользнулся. Упав лицом в снег, я быстро поднялся, но в тот миг кто-то резко дернул меня за плечо. Я видел лишь, как сразу получил сильный удар в голову. Я вырубился, не знаю, сколько прошло времени, но очнулся я в старом холодном помещении. Черт, я был заперт в металлической клетке. Спустя минуту открылась дверь, в комнату вошел он. Угу. Так, и что делать? Заперто. Выше без ноги. О, что это? А вот это деду надо. Нужно выбираться отсюда. Я понимаю. Так. А, нельзя? Нельзя? Ладно. Я чуть почитал правила игры, ведь тут надо все потом расставлять на место. Так. О, тыква. Опа. Тыква собранная 1/20. Какой-то, может, костюм. А, ну да, там костюм есть. Так, что это? О, записочка. Меня зовут Макс. Вчера вечером на меня напали, а сегодня я проснулся в этой жуткой комнате. Какой-то псих закрыл меня в железной клетке и решил позабавиться со мной. Он бил меня током, на что его отвлекало, и он нашел дальнюю часть дома. Я выбрался из клетки и начал осматривать комнату в попытках найти выход. Входная дверь была надежно заперта, но я нашел другую с кодовым замком. Я смог взломать терминал и открыть ее. Она вела в ванную комнату. После тщательного изучения комнаты я обнаружил потайной ход в комнату с лифтом. Сейчас я допишу эту записку, после чего попытаюсь поднять лифт наверх, пока маньяк не вернулся. Я надеюсь, что нашел путь к спасению, и скоро этот кошмар закончится. Пароль север, запад, восток и юг. Окей. Ну, ключ. Ключ за стеклом. Нам да что-то, что стеклорез может. Что это? Нет, ничего. Ничего нет. Ничего нет. Что делать? Ничего. О, Молоток, это где-то надо тоже. молоток. Наверное, этот? О, ключик. Молоток возьми. О, это змей. Это услышал. В клетку. О, я случайно нажал. Опа. Забрали. А он ничего не увидел. О, это... Как его, блин? Запад вроде. Тут восток. Цифра. Вот 0. Да? Это юг. Вроде как. Вот типа север, запад, восток, юг. Видимо, показалось. Угу. Так, все, он вроде ушел, давайте. Нет электричества. Из-за чего? Ну, что это?
Я понял. А сейчас. Какой у нас пароль? 9, 5, 0, да? 0, 2. Так. 9, 5, 0. Так. Открыть О, то. дверь. Открыть. Что там в двери? Хочешь мне сказать, есть? О, Вот это двойной надо. засов. Ну-ка. Скоба для засова. Может, мы когда будем бежать, его запрем, чтобы он морился. О, тыква еще одна. О, маска кролика. Опа, вторая деду Тыква надо. еще одна. Так. Тут ничего. Тут ничего. Ну, это понятно. О, тут по-любому что-то. Опа, трудовику отдам. Так, мы должны дверь закрыть. Это сделать. Ой-ой-ой. Так. Вроде все. Всем привет, это я, Зубенко Михаил Петрович. Видимо, показалось. Да, тебе показалось. Может, поэтому это было делать? Зажатый ключ в тисках. Что это у нас? Рукой. А, вот. Без Блин, рукоятки. трудовик 2 поставит. Так, а ну. Пи-пу, пи-пу, пум-пум. О, Вот это я сильно, я лучше переел. отвертка. Куда ее применить? Даже не знаю. Отвертка. Надо. Болторез. Нет, тут пойди пилка по металлу. Это цепь. Какой болторез? Ща маньяку идти Вот много. дурёр. Как дадим. Почему бы и нет? Да. 2013? Вот и гвоздодер. Часть кирки. Нет, блин, часть асфальта. Да. Тут я видел слив. Тут, наверное, что-то есть. О, конечно. Хоп, хоп. Кирка. Вот. Так. Ой-ой-ой. Надо срочно все спрятать. Так. Вроде все. Как он интересно разбавлялся. Баловался. Мне интересно, как. О, что-то принес. Это нам надо, походу. Сейчас мы будем это бомжа, походу, закрывать. Я там видел лифт. Что-то, походу, увидел, что ли? Да ну нафиг. Я же все вроде закрывал. Странно. Календарь вернул. А, ну все, вроде показал. Да, видела. Так, ну что, давайте. Так, план Б. Так, на этой панели я видел лифт. Так.
Ай. Извините. Неудачные попытки. Так, прям панель, лифт включить. Нет питания. Тогда вот так. О. Извините. Открыть дверь. Совсем Ой. забыл. Что-то забыл, блин. да. Ой. Что мне? Рычаг. Он же нам должен все-таки принести. О. Так, нам эти предметы оставили. По идее, нам Логично. они должны пригодиться. Даже Жака Фреско не знал о таком. Ну, рычаг. О, вот я и говорил. Ага. Угу. О, 7. Цифра 7. Пилкой, да? Нет? А как? Тут, наверное. Так, 7, да? Это, походу, может... Ой. Ой. Расчихался. О, собачка с нами играет. Тыквочка. Опа, третий. Что, так не можем? Нет. А, ну. А, да. Ищем. Восемь, 6. Третье надо. Надо третье число. Так, наверняка тут. Так, нету. Так, тут его нету. Числа нету. Лично это все обследовал. Так, это мы отсюда. Пошлите. Погуляем. Ну что, выйдем? Смотрите! Маньяк застопился. Привет, маньячела. О, и вышка. Может, тут какой-то будет нож? Да я его убью? Нет. Цифра последняя. Так, если тут не выход, значит он там. Ну, тут. Так, какой он? 761, да? Так, 76. Ой. 761. Так. Опа. Да, блин. Да, что это нормально. Получено. Кролик. Все, давайте тогда. Пёсель. Хороший пёсель. Пока, пёсель. Да, может, сюда куда-то надо. Я не знаю. Сюда, может, куда-то. О! Мы сбежали от маньяка. Все. Первую главу прошли. Ждите новой серии. Давайте. Всем пока, всем удачи, до новых встреч.